Do not try to memorize isolated words or isolated words. Isolated or isolated? Isolated, I think, right? Okay, so today I'm going to show you how to learn words in context. So pick a word that you don't know and find a very easy sentence that contains this word, very easy for you to understand. Today I will show you how to do that. Number one, the word number one is спокойный. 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 Now search on the internet this word, спокойный. And if you enter the context site, yes, you should write спокойный and the word context. Context. And it will show you a site that is called context and something. And there you will find a lot of sentences with the word спокойный. Try to read them and pick the easiest one for you, the one that you understand. For example, спокойный. There is a very common Russian saying, он спокойный как удав. Спокойный как удав. Он спокойный. Спокойный. Learning this phrase, it will be much easier for you to memorize the word спокойный. Он спокойный как удав. Удав. Он спокойный как удав. He is calm, because спокойный means calm. He is calm as a snake. Удав is a boa snake or anaconda, something like that. So he is calm like a snake, like a boa snake. Он спокойный как удав. This is a very common, very popular Russian saying. Спокойный как удав. Calm as a boa snake. Хорошо. Номер два. Number two. Word number two. Холодный. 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 Google it and write the word context. And you will find some sentences where this word is used. Холодный. Холодный means cold. And let's put it in an easy context for you to memorize it quicker. Она холодная и бесчувственная. She is cold and insensitive. Она холодная. Холодная. Холодная и бесчувственная. Бесчувственная. No. I need more space here. Бесчувственная. Бесчувственная. Бесчувственная means insensitive. Бесчувственная. Бесчувственная. Google, what's wrong with you? Бесчувственная. Okay. Insensitive, right. Insensitive, senseless, unfeeling, inhuman, tearless, brute, and so on. Бесчувственная. So, она холодная и бесчувственная. She's cold and insensitive. Хорошо, пойдем дальше. Next word is неприятный. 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 Неприятный means not... how to say неприятный? Неприятный. Okay. Неприятный. Unpleasant. Unpleasant, okay. Unpleasant. Pleasant. Unpleasant. Неприятный. Unpleasant. Неприятный. Let's put it in a context. У него неприятный голос. У него
у него неприятный, unpleasant, неприятный, неприятный голос. Голос. He has an unpleasant voice. У него неприятный голос. He has an unpleasant voice. Очень хорошо. Also, we have a word приятный here. Неприятный, unpleasant, and приятный is pleasant. Let's write it down. Приятный. Приятный. And приятный, of course, means pleasant. Приятный. And let's look at the example. Приятный. Какой приятный аромат. Какой приятный, какой приятный, приятный аромат. Sorry. Аромат. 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 Какой приятный аромат. What a pleasant smell. What a pleasant aroma. Какой приятный аромат. What a pleasant aroma. What a pleasant smell. Хорошо. Дальше. Next word, номер 5, is красивый. You all know this word, right? Красивый. Красивый. Beautiful. And handsome as well, yes? So we can say красивый about a man. Красивый is beautiful or handsome. Красивый. Let's put it in a context. У вас очень красивый акцент. У вас очень красивый акцент. У вас очень-очень красивый акцент. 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 У вас очень красивый акцент. You have a very beautiful accent. У вас очень красивый акцент. Шесть, number six, is некрасивый. Некрасивый, ugly. Некрасивый. Некрасивый, ugly. Ugly. Некрасивый. Он считает себя толстым и некрасивым. Он считает себя... Он считает себя толстым, толстым, толстым и некрасивым. И некрасивым. Некрасивым. Он считает себя толстым и некрасивым. He considers himself fat and ugly. Он считает себя толстым и некрасивым. He considers himself fat and ugly. Он считает себя толстым и некрасивым. Пойдем дальше. Let's continue. Следующее слово, the next word that we are going to memorize in context, is номер семь. Number seven. Семь. Свежий. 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 Свежий means fresh. Свежий. Fresh. Свежий. Fresh. Let's put it in a context. Я покупаю свежие овощи и фрукты на рынке. Я покупаю. Покупаю. Я покупаю свежие. Свежие, свежие овощи, овощи, овощи. Я покупаю свежие овощи и фрукты, фрукты, фрукты на рынке,
на рынке. Рынке. На рынке. Я покупаю свежие овощи и фрукты на рынке. Я покупаю свежие овощи и фрукты на рынке. I buy fresh vegetables and fruit at the market. На рынке. Хорошо. Now, не свежий, not fresh. Не свежий, not fresh. Давайте напишем. Let's write it down. 8. Не свежий. Не свежий. Не свежий. Жий. Не свежий. Not. Not fresh. Not fresh. Не свежий. Это рыба не свежая. Это рыба. Рыба не свежая. Не свежая. Не свежая. Here ая, because рыба is feminine, right? Here не свежий is in masculine. Это рыба не свежая. This fish is not fresh. Это рыба не свежая. This fish is not fresh. Хорошо, пойдем дальше. Номер 9. 9 is теплый. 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 Warm. Warm. Теплый. Warm. Теплый. And let's write an example. Здесь теплый климат почти круглый год. Здесь, here, здесь теплый, теплый климат, климат. Здесь теплый климат почти круглый год, почти круглый. Круглый год. Год. Здесь теплый климат почти круглый год. Здесь теплый климат почти круглый год. The climate is warm here nearly all year round. Почти. Almost. Круглый год all year round. Здесь теплый климат почти круглый год. 10. Number 10 is грустный, грустный, and грустный means sad. Let's put it in a context. Почему ты такой грустный? Very common phrase. Почему? Почему ты такой? Ты такой? Такой? Грустный, грустный, грустный. Почему ты такой грустный? Why are you so sad? Почему ты такой грустный? Why are you so sad? 11 is веселый, happy, cheerful. Веселый, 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 happy, cheerful. Веселый. Он веселый и общительный парень. Он веселый и общительный парень. He's a happy, cheerful and outgoing. Общительный is communicative, outgoing парень, young man. Он веселый. Веселый. Он веселый и общительный. Общительный, общительный, ный, парень, парень. So, общительный is an outgoing. So, он веселый и общительный парень. He's a cheerful, happy and outgoing young man. Парень is a young man. Очень хорошо. So, парень is like starting with, 13,
And it ends at, I don't know, till he becomes man. Итак, дальше. I don't know, 30 years old or 28, something like that. Until that age, he's парень. Хорошо, пойдем дальше. Let's continue. 12. And the word 12 is энергичный. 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 Energetic. Active. Active. With a lot of energy. Энергичный. Энергичный. With a lot of energy. Энергичный. Мне очень нравится, что он энергичный и позитивный. Мне очень нравится, что он энергичный и позитивный. Мне очень, очень нравится, нравится, что он энергичный и позитивный. Энергичный и позитивный. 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 Мне очень нравится, что он энергичный и позитивный. Мне очень нравится, что он энергичный и позитивный. What I like about him, that he is so active, so full of energy and positive. Да? Мне очень нравится, что он энергичный и позитивный. I like it that he is a very energetic, very active and positive person. That's all for today. Все на сегодня. See you in the morning for my live classes. Целую, пока, чмоки-чмоки.